за качество отвечаем головой. Земельный участок 6,5 соток. По периметру дом будет огорожен забором из металлочерепицы. Этот дом построен на базе нашего типового 145-го проекта, но с индивидуальными поправками клиента. Первый этаж включает в себя прихожую и гардеробную на входе, общей площадью 5,4 квадратных метра, коридор 12,8 квадратов, санузел, гостиную 18 квадратных метров, вторую гардеробную 5 квадратных метров, спальню 12 квадратных метров, кухню такой же площади, террасу 23 квадратных метра и подвал, о котором мы позже расскажем поподробнее. Смотрю, какой просторный получился коридор. Здесь заказчик пожелал, чтобы сделали отдельно котельную, для того, чтобы разместить газовый котел двухконтурный протерм, немецкое производство. Здесь у нас получился санузел, очень интересное решение. Вот по поводу душевой, как она будет выглядеть, тоже посмотрите в ролике, увидите. Здесь такой коридор, лестница на второй этаж будет. Потолки у нас везде идут 3-метровые. Здесь у нас спальня. И здесь такая небольшая, но в то же время очень практичная гардеробная. Очень хорошее решение. Давайте посмотрим, что еще получилось. Здесь у нас еще одна спальня. Здесь отдельно кухня. Сам здесь первый раз, реально просто очень видно, что люди знают, что строят. Как были, помните, мудрые люди, которые знали, что делать и когда делать. И терраса, крытая полностью с утепленной крышей, панорамные окна. Вот. Просто супер, реально классно. Очень рад за наших клиентов. И вообще в целом контингент здесь очень дружелюбный, очень гостеприимный. Приезжайте сюда и обязательно вас кто-то здесь напоит чаем. Смотрите наши дома, будьте в курсе, какие дома брать в Анапе. Потому что Строй Гарант Анапа — это надежный партнер. Второй этаж включает в себя 2 спальни, 17 и 13 квадратных метров, 2 балкона с разных сторон, 2 гардеробные комнаты, 2 санузла, кухню 8,4 квадратных метра и общий коридор. Вот зашли посмотреть такой гараж. Ребята как раз вот сейчас делают секционные ворота, тоже по технологии наф-наф. То есть если подуют ветры, нагрянут штормы, ничего не произойдет. Здесь у нас подвал получился под всем гаражом. Очень-очень интересный проект. И если надо вам дом в таком же проекте, я думаю, мы договоримся и возьмем этот проект за образец и построим вам точно такой же дом. Всем пока, до новых встреч. С вами был Александр Никиенко, компания Строй Гарант Анапа. С вас лайк и подписка.